В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Не допустить третье всемирное безумие. Президент Петр Порошенко заявляет, что хочет прекратить войну в Украине и не дать никому шанса начать третью мировую. Об этом глава государства написал в своем твиттере. По его словам, 96 лет назад завершилась Первая мировая война, и сейчас нужно сделать все возможное, чтобы безумие не повторилось вновь. Президент добавил, что двух мировых войн для человечества достаточно, чтобы осознать преимущество мирных соревнований и конкуренции. В то же время на своей странице Facebook Петр Порошенко подчеркнул, что сегодня на востоке Украины Украинцы защищают территориальную целостность государства и оборонять родную землю, а также право на независимость и развитие. Они будут всегда. Кроме того, президент заявил, что верит в мирное урегулирование ситуации и сделает все для того, чтобы наступила мирная жизнь в Украине. Тем временем ситуация в зоне АТО остается сложной, утверждает спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. По его словам, российские наемники усиливают и подтягивают силы к линии столкновения. Военная техника зафиксирована на окраинах Докучаевска, Еленовки. Усиливают и перегруппировывают свои позиции боевики и на подступах к Мариуполю с восточной стороны. На Донецком, Дебальцевском и Луганском направлениях они не раз открывали огонь. В результате боевых столкновений и обстрелов за минувшие сутки погибли пятеро украинских защитников. Еще 10 получили ранения на Донецком направлении, вблизи села Березовое, террористы с применением минометов и гранатометов атаковали взводный опорный пункт. Нападение отбито. Позиции украинских военных на территории Донецкого аэропорта боевики трижды обстреляли из артиллерии и стрелкового оружия. Из минометов террористы вели огонь по позициям сил АТО вблизи населенных пунктов Ленинская, Майорская, а также близ станции «Химик» в городе Авдеевка. Андрей Лысенко также обвинил наблюдателей от АБСЕ в том, что они обнародовали информацию о месте дислокации украинских военных. Это произошло на собрании с представителями Украины и России в Донецке. Таким образом, российские военные узнали подробности расположения тяжелой артиллерии и танков украинской армии в районе села Карловка. В свою очередь из-за этого военный эксперт Дмитрий Тымчук заявил, что группа информационного сопротивления прекращает контакты с ОБСЕ, поскольку есть претензии к работе наблюдателей и подозрения в пособничестве ее представителей боевикам. После этого советник министра обороны по вопросам обмена пленными Василий Будик заявил, что 80% сотрудников ОБСЕ на Донбассе ⁇ россияне. Возможность расширения санкций против России Евросоюз обсудит 17 ноября. Об этом заявил глава европейской дипломатии Федерика Магерини. Она отметила, что министры иностранных дел страны ЕС также обсудят поддержку Украине в эти трудные для страны времена. За усиление ограничений в отношении Москвы уже высказался ряд стран Евросоюза, а также США. Напомню, ранее лидеры Евросоюза отказались смягчать санкции, аргументировав это тем, что обстановка в Украине остается напряженной. На следующей неделе мы проведем встречу в Брюсселе, где в первую очередь обсудим ситуацию в Украине. Говорить о санкциях против России мы будем именно в контексте поддержки Украины. На мой взгляд, на сегодняшний день это наиболее действенный метод. Евросоюз понимает все сложности, с которыми столкнулись украинское правительство и народ, и мы, правда, очень хотим помочь. Госдеп США пригрозила России новыми санкциями. Об этом заявила пресс-секретарь Госдепартамента США Дженнифер Псаки. По ее словам, Соединенные Штаты осуждают Москву за эскалацию конфликта на Донбассе. Американский дипломат также отметил, что поставки вооружения для боевиков из России недопустимы. В Белом доме утверждают, что если Кремль продолжит игнорировать минские обязательства и будет дестабилизировать ситуацию на востоке Украины, России придется дорого заплатить за эти действия. Если Россия будет продолжать вести себя агрессивно по отношению к Украине, то будут введены дополнительные ограничения. Мы уже обсуждаем этот вопрос с европейцами. За ужесточение санкций против России выступил и Дэвид Кэмерон. Это заявление премьер-министра Великобритании сделал в связи с информацией о том, что Москва перебрасывает военную технику боевикам на восток Украины. По словам политика, несмотря на то, что Британия не желает новой холодной войны с Россией, она готова поддержать усиление санкций, если Москва не прекратит дестабилизировать ситуацию на Донбассе. Действия Кремля представляют угрозу для всей Европы, и военного решения украинской проблемы не существует, подчеркнул Дэвид Кэмерон. И отметил, что санкции Запада Оказывает на Россию большое влияние. Бельгия обещает жестко общаться с Россией в Совете Европы. Об этом сообщил бельгийский посол при Совете Европы Диркван Экхаут. Ситуация в Украине и непосредственно причастность к ней Москвы станет одним из приоритетных вопросов председательства Бельгии в комитете министров Совета Европы. По словам дипломата, одним из приоритетов Бельгии также является усиление эффективности работы Европейского суда по правам человека, в частности, в вопросах крымских татар. Напомню, за последние шесть месяцев Комитет министров Совета Европы принял восемь решений по ситуации в Украине. В последнем из них Россию призвали вывести свои войска с украинской территории. Премьер-министр Финляндии Александр Стуб предложил ужесточить санкции против России. Политик считает, что Хельсинки должны в этой ситуации действовать в двух направлениях: придерживаться пути Евросоюза и следить за тем, чтобы голос Европы был единым. По его мнению, ограничения единственный метод в ситуации кризиса между Украиной и Россией. Заявление финского премьера прозвучало невзирая на то, что санкции серьезно коснулись и рыболовного бизнеса Финляндии. Дело в том, что эта страна поставляла на российский рынок почти три своей продукции. Недавно финский производитель Valio приостановил выпуск продукции, которая предназначалась для ввоза в Российскую Федерацию. И тем временем Россия готовит очередной так называемый гуманитарный конвой к отправке на Донбасс. Об этом заявил замглавы российской МЧС Владимир Степанов. Как сообщают в министерстве, сейчас идет формирование груза. Стоит отметить, что Россия уже отправляла шесть аналогичных конвоев. По словам главы департамента информационной политики украинского МИД Евгения Поребениса, Москва под видом гум-конвоя поставляла боевикам на Донбассе топливо и технику, а также вывозила оттуда целое предприятие. Кроме того, конвои использовались для для вывоза тел погибших российских военнослужащих. Напомню, последняя колонна пересекла границу 4 ноября. Это сделали без разрешения Международного комитета Красного Креста и украинских властей. И после небольшой паузы российский рубль снова начал падать. Курс доллара в ходе торгов на московской бирже вновь поднялся выше психологически важной отметки. Теперь за 1 доллар дают 46 рублей 20 копеек, а курс евро составляет 57 рублей 30 копеек. Напомню, рубль в этом году потерял почти 40% своей цены вследствие санкций Запада против Кремля. И только за прошедший месяц Центральный банк России потратил 30 миллиардов долларов из своих золотовалютных запасов на попытки поддержать Курс национальной валюты. Российские олигархи потеряли 50 миллиардов долларов с начала этого года. Такую информацию огласило американское агентство Bloomberg. Это произошло из-за агрессивной внешней политики Владимира Путина. Наибольшие потери понес основатель компании «Система» и председатель Совета директоров «Башнефти» Владимир Евтушенков. Его состояние сократилось почти на две трети и составляет сегодня менее 3 миллиардов долларов. Один из наиболее доверенных людей Путина, Геннадий Тимченко, который с марта находится в санкционном списке США, с начала года потерял 36% своего состояния, которое сократилось до 7 миллиардов долларов. Состояние самого богатого российского олигарха Алишера Усманова также сократилось на четверть и составляет 15 миллиардов долларов. CNN прекращает вещание в российских кабельных сетях. Об этом объявил владелец канала, компания Turner International. Такое решение американского канала связано с рядом законов, касающихся СМИ. В этом году Госдума приняла поправки, которые запрещают трансляцию рекламы на платных кабельных телеканалах, а также ограничивают долю иностранного участия в российских СМИ до 20%. Кроме того, Роскомнадзор стал жестко требовать получения местной лицензии на вещание от иностранных каналов. По словам представителей CNN, Вещатель давно подал заявку на получение лицензии, однако до сих пор так и не получил ее. Напомню, в последнее время российские власти все чаще выражают недовольство работой независимых СМИ, особенно международных. Главным образом это касается освещения событий в Украине. Европейский инвестиционный банк может выделить Украине 200 миллионов евро на восстановление инфраструктуры Донбасса. Об этом говорится на сайте организации. Деньги будут направлены на решение краткосрочных проблем пострадавших районов, которые находятся под контролем украинских властей, а также на обеспечение базовых инфраструктурных потребностей для вынужденных переселенцев в других областях. Пока что этот проект в банке на стадии оценки. К этому часу это вся информация. Оставайтесь с нами и до встречи на БТБ.